Ёбаный дурак, блядь, а! Ну не знаю, что перепугался. Честно признаюсь. Твою мать! Тихо, блядь! Ёбаный в рот! Показывай. Так поедешь и не захочешь этих денег. Твою мать. Твою мать. Дальше мы себе зарплату спокойно уменьшаем на 5000, вот, и никто не пиздит, не уебывается. Все заебись. Ебать, блядь. Пиздец. Гений, сука. Господи, папа, ты мастер.